Для предприятий нині сложный период. Нестабильная политическая обстановка спровокувала підвищений курс доллара, згортання инвестиционных проектов, подвышенные ставки по кредитам. Сегодня бизнес обескровлен, оборотные средства практически у всех вымыты, работать очень сложно. А курс доллара – это как составляющая экономическое состояние. Імена страниханічний завод вже 15-й рік працює в регіоні. Його спеціалізація металургія та машинобудування. Навіть в ці кризові часи керівництво заводу виконує всі свої зобов'язання, як перед колективом, так і замовниками, які, до речі, теж спостерігають за політичними подіями в країні. Політика і економіка це всегда цього і починається любові наше действия. Предприяття наше, ну, щастю, щастя, боєм працює і остановок, длительных остановок, я подчеркиваю, не было. Мы продолжаем выплачивать и авансы, и заработную плату. Мы работаем. Но с какими трудностями мы работаем, это второй вопрос. К примеру, безответственное заявление Мейского головы или исполняющего обязанности Мейского головы по вопросу там, нестабильности в городе Херсоне повлекло за на нас последствия. Фирма Mitsubishi временно прекратила продлевать нам контракт, потому что посчитала, что Херсон не стабильный город. Фирма Дайки, это обе японские фирмы, прислала своего представителя убедиться в надежности, потому что любая поставка у них привязана к срокам, и эти поставки идут непосредственно на предприятие. Не боятся, что могут остановиться их предприятия. Они приехали сюда, мы им доказывали, что вот те заявления, которые были распространены, они стали достоянием и японских, и всех, ну, всех правительств стран. Что здесь все-таки Херсон, хоть и приграничная область, но она работает стабильно, и возможность работы здесь не подвергается каким-то сомнениям. В скорочение воскручение зонищую поставило новое задание перед коремничеством. Раньше в Украину поступало очень много импорта. Сегодня, в связи с курсом доллара, закупки импорта. То есть предприниматель должен продать, он продает по одной цене, в это время доллар поднимается, плюс его еще невозможно купить. И сегодня остановились закупки импорта. А в контейнерах, в которых мы, допустим, отправляем продукцию на Японию или... Израиль или другие страны, они всегда должны быть высвобождены из-под какого-то товара, который завез, завозится на Украину. И вот у нас начинают задержки с отправкой продукции до одного месяца после нашей заявки. Нам обещают, вот, допустим, в этом месяце обещали на 11, 17, там, 21. В результате мы туда отправили только 24 с выходом судна, первого судна вчера и то только взяли часть продукции, а другая продукция пойдет только в понедельник. Но эта продукция находилась лишние две недели на заводе, и это влечет нам дополнительные процентные ставки, которые мы платим банку. Керівництво механічного заводу завжди приділяло увагу розвитку машинобудування. будівельне облаштування, земснаряди під брендом МЗ завжди користувалися попитом на українському ринку, але колишнє керівництво держави зробило все, щоб вітчизняний виробник не зміг конкурувати з зарубіжними виробниками. Були, звісно, численні звернення до уряду країни захистити вітчизняного виробника, за яким стояли колективи. Але українського виробника так тоді ніхто й не почув. Своєрів у правительства була програма імпортозаміщення. много продукции мы можем производить сами на Украине. Но бизнесу были поставлены такие условия, что легче было закупать продукцию за рубежом, допустим, в Китае. Мы выпускали люльку строительную и выпускаем сегодня, да. Цена нашей люльки дороже, чем китайской. Хотя мы провели сравнение. Объем металлопроката на 50 килограмм меньше, чем китайской. А цена китайской люльки равна стоимости только металлопроката. А где трудоемкость, покраска и все остальные, комплектующие, там тросы, двигатели, все. Но это несоизберимо. Там имеются определенные льготы. Возится она не совсем легально. Кстати, она не соответствует нашим стандартам. Она небезопасна. Мы снова обратились в Министерство экономики по данному вопросу со всей доказательной базой, что наше предприятие является базовым. Наша люлька конкурентоспособна в Европе. Наша люлька является безопасной. Посмотрим, какая будет реакция. Ныне машинобудивна галась снова перед великим выпробованием. Если говорить о направлении машиностроения, то практически за короткий период этого года, даже за этот месяц, стоимость металлопроката поднялась на 30%. процентов. Це в свою чергу призведе до росту цін на продукцію, яку буде не в змозі купити вітчизняний споживач. Але Станіслав Путілов, генеральний директор механічного заводу, бачить великі перспективи України за ринками Євросоюзу, ЄС це наше будущее і туди ми повинні стремитися. Они нам вже зараз прислали законодательные документы, где ЄС знімає ставку 6% на нашу продукцію. Тобто 6% в той стране не нужно буде оплачивать покупателю. это уже цена наша такая же, как цена и у покупателя за рубежом в Европе. Это преимущество. Второе, она нас подталкивает к тому, что мы должны совершенствовать производство. Мы это понимаем давно, и мы даже в этих условиях сегодня, когда у нас и кредитная линия в банке, и нехватка оборотных средств в целом, мы вынуждены были пойти на реконструкцию предприятия с тем, чтобы уменьшить зависимость от энергетики, увеличить процент выхода продукции, то есть составляющие, которые должны нам сделать себестоимость продукции более приемлемой для работы с покупателем. Реформы, які нині проводяться в державі, повинні захистити в першу чергу вітчизняного виробника, адже це робочі місця і бюджетне наповнення.